Всем привет, с вами Львини и это обзор остановочной платформы Даниловка. Начинаем! Данная платформа была открыта в конце 90-х годов и до середины 2023 года имела название 888 километр. Однако потом была переименована. Данная платформа низкая и узкая, а сами платформы отличаются. Одна из них классическая, а другая более современная. Хотя ни одна из них не новая. За время того, как я снимал обзор этой платформы, погодные условия значительно изменились. Сначала просто пошел снег, потом он усилился, стала меньше видимость, а потом видимость увеличилась и снег прекратился. Все это мы заметим в этом видео. Недалеко от платформы имеется несколько магазинов и дачный кооператив. Место здесь довольно красивое, однако оно мало используется и пассажиропоток здесь крайне мал. Несмотря на активное движение поездов на участке Киев-Фастов, на этой платформе останавливается всего 6 пар пригородных поездов в день. Именно поэтому многие электропоезда проследуют данную платформу без остановки. Вот так выглядит вход на эту платформу. Также тут имеется... Будка для продажи билетов. Однако она не работает уже долгое время. И освещения на этой платформе тоже нет. Тут всего несколько фонарей и те не работают. Снег усиливается. А это значит, что уже середина видео. Также в конце видео мы полюбуемся зимней атмосферой данной платформы. Вот мы и перебрались на старую платформу. И вот как вид открывается отсюда. Здесь можно лицезреть, можно увидеть, насколько же эти платформы все-таки отличаются. И да, отличия здесь есть. Хоть и на первый взгляд они похожи а теперь зимний вайб платформы даниловка Вот такая она остановочная платформа Даниловка. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой YouTube канал Львини, пишите комментарии, смотрите другие мои видео, ставьте колокольчик, чтобы всегда первыми узнавать и выходе новых видео на моем канале. Ну а с вами был Львини. Всем удачи, всем пока.